Мама, я не приеду. У меня работа, мам. Пока. Голубушка, подождите нас. Сюда с животными нельзя. А я бы на твоем месте обиделся. Остыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Нет, это ты меня послушай. Это в городе тепло и сыро. Это в городе тепло и сыро. Да все равно, завтра рабочий день. Я 150 раз говорила, все должно быть готово. И что? И что? Новый год, день рождения собаки, какая разница? Да мне плевать, что ты выпил шампанского. Преза должна быть готова к утру. Добрый вечер. Голубушка, вы не могли бы присмотреть за моим кроликом? Да, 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 конечно. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белые, три коня, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, и до весны все дремлет тут. Только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях. Мне навстречу все бегут, бегут, бегут. Вот зараза, а? С наступающим! Тебя вроде просили присмотреть за мной. Вода кончилась. И здесь прибраться не мешало. Слушай, неплохо ты устроилась, а? Позвольте! Зови меня просто Тимофей. А где оливье? А шуба? Ну, типа праздник к нам приходит. Шуба это у вас. А у меня есть брокколи, Тимофей. Послушайте, Лена, кролики не жрут брокколи. А ну-ка, покиньте мою квартиру. О, мы сейчас все закажем. И елку тоже. Алло! Алло! Вас не слышно? Пошел вон. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Декабрь, январь и февраль. Остыли реки и земля остыла, но я мороза не боюсь. Отдай Вадик. Че, Вадик? Нет, он не придет. Че, Вадики тоже не жрут брокколи? О, кролики! Вершины эволюции. Так все, я иду в полицию. Ой, Лена, Лена. Да что ж такое-то, Лена? Как ты на себе такое-то носишь? Да ты сам на себе такое носишь. Ты свою. Ой, Лена, Лена. Безжалостный ты человек, Лена. Такие надежды на тебя были, Лена. Ой. Ой. У меня в детстве был хомяк. А теперь никого нет. И даже Нового года нет. Хочешь? Хочешь, потанцуем?
У меня аллергия на шерсть. Это смех. Когда в дом входит год молодой, а старый уходит вдаль. Снежинку хрупкую. Я написала эту картину, когда Вадик ушел. Он не любил, когда я рисую. Смотри с надеждой в ночную синь, не крепко ладонь сжимай. Сильно. Стильно. Гендерно. Нетолерантно. Вадик будет в бешенстве. Я одобряю. С Новым годом, Тимофей. С Новым годом, Лен. Пока часы 12 дней. Пока часы 12 дней. Тимофей, спасибо, что присмотрели, голубушка. А ему пора домой. Да. А вам к родителям. К маме. К маме. Новый год – семейный праздник. А у меня еще дел куча. С Новым годом! С новым счастьем! А что это у вас? Брокколи? Брокколи? Хотите? Хочу. Прошу. А вы любите брокколи? Да, а вы? Я тоже. Да, вы так смешно идете, как будто прыгаете. Я люблю еще морковку. Да? А я знала, что вы любите морковку. Я чувствовала это. Ну нет, давай договоримся. Военный духовой оркестр в однокомнатной квартире, конечно, очень весело. Но несколько шумновато. Даже для Нового года. Что? Думаешь? Давай. А вы не смогли бы присмотреть за моим кроликом?